Ты опять не вышла, сделав западло. Целый день стоял я у окна и мог, чтоб твою ебало я вновь увидеть смог. Ты не пришла, ну и хуй с тобой, как будто нету такой другой. Мне не нужна любовь, наверное, себе найду другую я. Ну а при нашей встрече вновь я разобью тебе ебало в кровь, чтоб не ебала ты мозга таким пацанам, как и я. Но теперь я понял в жизни кое-что, что любить девчонок всем нам западло, что девчонкам верить нам нельзя никак. Ну а кто им верит, тот большой мудак. Теперь я буду баб ебать, веселиться и гулять. Я буду пить, что будет есть, и отнимать у целок честь. Я буду мозги им кружить, но если надо в морду бить, до гроба жизни буду мстить, чтоб счастливым не быть, счастливым быть.